Слышь? Слышь? Иди сделай музыку погромче, потанцуй. Это классный клип. Вот здесь тепло, слышь, где я стою, прикинь? Ну потанцуй. На фоне. Да. Так я смотри какой. Давай, ну потанцуй. Танцуй. Танцуй пока молодой мальчик. Да. Ну потанцуй, чтобы было видно, что он, смотри, он 4 метра пламя. Реально 4 метра высоты. Да. 4 метра, забор 2 и еще выше. Так как огонь расходится везде. Да не разойдется он никуда. А ты для чего в этом классе? Ты сам шутом все вышел? Нет. Да нет, фото. Фото я видел. Все, молчи. Да. Да. Вообще класс. Просто было бы видно, Ты какая ты маленькая и, когда, и какой ты большой.